Рошенька, может, подышимся? Нет? Не хочешь дышаться? Хочешь задыхаться? Барон, ну какой ты все-таки негодяй. Да негодяй ты. Вот Карлуша бы дышался, если бы надо было. И Клара Захаровна бы дышалась. Но повезло-то с астмой родиться тебе. Ну или с Хоблом. Новая, так сказать, версия появилась не так давно в нашем доме. Но мы придерживаемся пока старой. Потому что она работает. Сиритит forever. Aerocat must have.